Всем привет, я Зомбой, и сейчас я покажу вам, как делать камин. Ну, он сам по себе вот такой вот компактный. Вообще он состоит 3 на 4 блока. Сейчас вот так вот он зажигается. И сейчас я покажу, как его делать. Так, берем, ставим 2 раздатчика. Здесь ломаем блоки. 3 блока в длину, 2 в ширину. Так, потом ставим 2 липких поршня. Здесь 2 адских камня. Здесь блок. Потом вот так вот ставим блоки. Здесь проводим красную пыль нажимаем на Shift и на раздатчике. Потому что если на Shift не нажимать, будет эта фигня вылазить и все. Так, нажимаем на Shift. Потом ставим красный факел. Обходим. И здесь ставим рычаг. Потом в раздатчике загружаем огниво. Ну и все. Наш камин готов. Вот такой вот он маленький. Нажимаем, и он горит. Так. Потом еще раз нажимаем, он тухнет. Вот такой вот он. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. С вами был Зомбой. До встречи в новых видео. До свидания.